GSM сигнализация Alarm System SGA G10A. В данном видеообзоре мы рассмотрим основные технические характеристики, внешний вид, функции и возможности данной модели. Итак, сигнализация поставляется в комплекте с датчиками для обеспечения охраны на небольшом объекте. В частности, сюда входит датчик движения, датчик открывания двери либо окна, звуковая сирена, также аксессуары, блок питания, крепежный кронштейн для датчика движения и два пульта брелока для постановки, снятия с режима охраны, а также кнопка SOS для экстренного оповещения владельца и режим хозяин дома, когда активируется частичная охрана. Например, датчик движения не активирован, работает только датчик открывания двери либо окна. То есть, когда хозяин дома, сигнализация будет срабатывать только на проникновение в случае открывания двери. Центральная панель GSM Central представляет собой моноблок, содержащий в себе элементы управления, а также разъем для сим-карты, клеммная колодка для подключения проводных датчиков и сирены, переключатель включения-отключения. На лицевой панели здесь в этой части расположен дисплей, который отображает различные режимы работы, а также помогает при настройке добавления новых датчиков либо брелоков. На этом дисплее отображаются различные меню программирования. Кнопка Set используется для переключения между режимами программирования. Кнопка настроек. Кнопка SOS применяется для экстренной тревоги в случае проникновения посторонних. При нажатии этой кнопки сигнализация автоматически активирует сирену и пойдет дозвон на доверенные номера. Индикаторы GSM показывает уровень GSM сигнала. Если сигнал слабый, данный индикатор будет мерцать зеленым светом часто, где-то раз в секунду. Следующий индикатор с замочком — режим охраны. Высвечивается, когда сигнализация переводится в режим охрана. И последний индикатор мигает, когда срабатывает режим тревога. Важно знать, что перед установкой сим-карты обязательно необходимо снять пин-код заводской. Если вы приобрели новую сим-карту, необходимо снять пин-код. Иначе этот индикатор будет показывать ошибку, то есть мигать будет часто. Сигнализация должна загружаться без ввода пароля. То есть пароль надо снять на телефоне, на сим-карте, потом установить ее в центральный блок. В данной модели предусмотрен литиевый аккумулятор. Он встроен. В
В случае внезапного отключения электроэнергии сигнализация будет работать автономно до 24 часов. Также она оповестит вас смс-сообщением об отключении электроэнергии. В стандартном режиме сигнализация работает от питания 12 вольт. Мы уже установили сим-карту и запрограммировали номера для дозвона. Сейчас мы попробуем сымитировать срабатывание тревоги данной модели. Позже мы рассмотрим возможности управления Android приложением. Также в данной сигнализации имеется программное обеспечение для iOS платформы для устройств продукции Apple. Переводим переключатель в положение ON, загорается индикатор поиск сотовой сети. Диктор подсказывает нам, что сейчас сигнализация находится в режиме снято с охраны. Прозвучал звуковой сигнал, найдена сотовая сеть. И сейчас мы попробуем активировать. В рамках данного видеообзора мы не будем подключать сирену, она очень громкая. Практически во всех наших других видеообзорах сигнализаций можно посмотреть, как он работает. Но посредством видеообзора сложно передать, насколько это громко. Итак, мы активируем охрану при помощи пульта брелока. Система перешла в режим охраны. Мы спровоцируем режим тревоги посредством датчика движения. Сработал датчик движения, сейчас пойдет дозвон на телефон. Следует отметить, что в данной модели, вот уже пошел дозвон, можно в каждую из зон, до 10 зон, можно прописать свое голосовое сообщение, которое будет воспроизводиться при дозвоне. Мы уже записали сообщение, вот она звонит. Сработала тревога на охраняемом объекте. Итак, сообщение: сработала тревога на охраняемом объекте. Мы можем сейчас в этом меню включить режим прослушивания акустического контроля помещения. Нажимаем клавишу 3. То есть это через телефон. Ну, понятно, идет наложение волн, два телефона рядом. Мы нажали кнопку 1. Система переведена дальше в режим охраны. Сработал опять датчик движения. И сейчас повторно система будет звонить до тех пор, пока ее не отключат. Повторный набор идет. Опять было воспроизведено сообщение. Мы нажимаем клавишу 2. System Disarmed. То есть система перешла в режим снято с охраны. Теперь кратко коснемся технических параметров данной сигнализации. Итак, данная модель поддерживает, как уже говорилось, управление через Android и iOS приложения, которые мы сейчас рассмотрим ниже. Также в системе можно прописать до 99 зон, в которые могут быть добавлены беспроводные датчики. Для 10 зон возможно запись голосового сообщения, как в данном случае, которое воспроизводится при срабатывании той или иной зоны при дозвоне хозяину. Система
также поддерживает контакт ID протокол стандарта ADMECA, который применяется для передачи данных на пульты частных охранных фирм. В системе также возможно подключение проводных датчиков. Для этого предусмотрено 2 проводные зоны. В каждую из зон можно подключить не один, а несколько датчиков. В случае срабатывания тревоги система способна обзванивать до 6 абонентов, а также до 3 абонентов для отправки СМС-сообщений. В модели предусмотрен динамик и микрофон. Это позволяет проводить сеансы двухсторонних переговоров интерком, как в телефоне. Система может быть поставлена и снята с охраны в соответствии с заданным расписанием. Сейчас рассмотрим возможности программного комплекса, который можно скачать на Android Market и на аналогичном ресурсе для Apple продукции. Итак, вот программа, которая скачана с Play Market. Клавиши управления, постановка на охрану, режим хозяин дома, снятие с охраны, замочек открытый, режим интерком для разговоров двухсторонних, статус, запрос статуса системы, меню установки телефонных номеров, добавления, удаления, меню для добавления номеров СМС-оповещения, меню для переименования зон, а также ряд других настроек, о которых подробно описано в инструкции по эксплуатации. Ну что ж, на этом мы завершаем наш видеообзор. Спасибо за внимание. Смотрите наши видео, подписывайтесь. Всего доброго.